меня зовут Дмитрий Якорнов. Здесь, в библиотеке Панча, я хочу рассказать про свою книгу, которая называется «То, а то, дневник добровольца». Она недавно вышла, так же, как и я недавно вернулся с армии. Когда я туда попал, я начал вести дневник и выкладывал его каждый день в Facebook. А вскоре им заинтересовались газеты, журналы, и в конце концов этот дневник был издан в виде вот книги. Он включает в себя то, что проходит каждый из мобилизованных солдат вот в нашей теперешней армии. Банкомат, учебную часть, военную часть, а то обо всем этом я очень подробно и детально пишу. Вначале я пытался просто документировать все то, что происходит. Потом стал добавлять позитивного акцента некоторых шуток, которых в армии полно. Постоянно происходят какие-то несуразицы. Поэтому людям это стало нравиться. Если, соответственно, ты просто рассказываешь об армейской жизни, это интересно только тем, кто в нее вовлечен. То есть моим соседям, грубо говоря, по учебной части или по военной. Но если ты добавляешь шуток, то и не военные люди вот стали интересоваться. У меня стало больше читателей. Это стало интересно тем же газетам, журналам, вот, в которых больше всего акцента, конечно, ставилось на то, чем мы там заняты. Мало кто так детально и последовательно рассказывал о том, чем же, в общем-то, заняты наши солдаты сейчас, вот каждый день с утра до вечера. Это и включается военную подготовку, вот я попал в ремонтный батальон, значит, там надо было теоретически заниматься ремонтом машин, но так уж получилось, что у нас этих ремонтов не было в Десне, я попал в учебную часть Десна. Но, тем не менее, все равно занятия какие-то находились, там занятия рукопашным боем или тактической медицины. Э, то есть первая часть моей книги – это, можно сказать, э, пособие для мобилизованных. Что тебя в армии ждет, какие угрозы там могут быть, э, что нужно с собой брать, э, ну и вообще чем, с чем придется столкнуться. А постепенно, после того, как мы уже попали в воинскую часть Чернигова, когда стали проходить более глубокую подготовку, у нас батальон был охрана. То есть он не предусматривал, что мы в общем -то, будем там как Рэмбо скакать по лесам полям. Но вот нам надо было быть физически крепкими и морально, и психологически подготовленными к тому, что там могут быть нестандартные ситуации. То есть это подразумевает, что мы должны были хорошо отстоять на блокпостах, мирно общаться с мирным населением, и не мирно общаться с так называемыми сепарами. Хотелось бы, может, уже перейти к зачитыванию каких-то фрагментов из книги, чтобы люди понимали, в какой манере я, собственно, пишу. То есть манера – это, в общем-то, не всем понятно. Многие называют это армейским юмором. Но на самом деле он такой и есть. То, как в армии воспринимают действительность, это такой немного преувеличена так сказать жертелывисть вот то есть в армии довольно много людей говорят на украинском и тут довольно много цитат вот а с другой стороны поскольку армия это такой э, зоопарк матершина вот тут, в принципе в этой книге тоже она присутствует вот иногда это все вместе выглядит очень колоритно, но опять таки я говорю не все э, не всем этом близко поэтому заранее прошу прощения если что-то кому-то в этой книге не понравится. Хотел бы только сказать, что она вышла уже больше месяца назад, продается во всех книжных магазинах, вот, в интернете. Издала ее харьковское издательство «Виват». Итак, вот часть, которая касается непосредственно службы в АТО. Это фрагменты прошлого года, начало лета. У нас последние несколько дней спокойно. Разведка поймала двух диверсантов. Что-то что типа граната взорвалось недалеко от одного из блокпостов. Недавно к одному из блокпостов подъехал джип. Оттуда вышел типичный донецкий бычара. Шел прямо на солдата на блокпосту. Когда его спросили, в чем дело, он сказал, где хочу, там и хожу. Наш его предупредил и стрельнул в воздух. Бычара что-то бросил в траву, потом оказалось, что это яблоко. Ну и, соответственно, уехал. Мол, лицом в пол его класть не стали. В соседнем селе наши предшественники гульнули на прощание и постреляли в воздух. Стоящие там на блокпосту ребята из бывшего добровольческого батальона устроили им за это веселую жизнь. Разбираются все до сих пор. На одном из блокпостов всех достала леса, которые воруют продукты. Зато у них неплохо рыба ловится. После дождичков ждем очередного грибного бума. Раньше целое ведро насобирали прямо около казармы. Где-то вдалеке уже неделю слышна работа техники, вроде экскаваторов. И что-то подсказывает, что это совсем не стройка Диснейленда. Вот. Вчера утром устраивали учения на случай внезапной эвакуации. Все машины выглянули на дорогу, чтобы каждый знал, куда ему бежать с криком «Зашибу, я самый первый!». Всем на каску и бронежилет намотали цветного скотча. Народ шутил, еще нужно назад и вперед намотать, как мишени для снайперов. Водители долго ругались между собой за место в колонии и пытались спихнуть соседа в кювет. Полезная штука эти учения. В следующий раз все пройдет без сучка и задоринки. Крики и тачки бамперами уже почти отработаны. Спрашиваю офицера, а если все про наши опознавательные знаки скопируют? Тот отвечает, так мы все промежу уже давно договорились. Они белые тряпки на рукава цепляют, а мы вот с липучками упражняемся. хе, -хе. Второй продолжает, ну все же мы похожи, как помытые яйца, и разговариваем одинаково. Надо же как-то понимать, в кого стрелять. Граница между трагедией и фарсом на войне стирается. Понять, с какой стати тебе нужно стрелять в таких же людей, как и ты, можно только с помощью ленточек. Ну, надо уточнить для гражданских, что цвет скотча меняется после сигналов из центра и штаба. Это один из знаков быстрой идентификации. Вот. В этом фрагменте в принципе нет ничего смешного. Я просто хотел показать, вот, что собственно происходит вот то, не на передовой, а вот там, где стояли мы. И что действительно э чувствуешь себя очень некомфортно, когда любой местный житель может оказаться врагом, хотя он выглядит точно так же, как и ты. Вот это вот э больше всего, наверное, доставляет дискомфорта. Ну, при, по крайней мере, межличностном общении. То, что стреляют канонады, прилетают снаряды, это, конечно, э к этому привыкнуть попросту нельзя. Ну, с этим многие сталкиваются. У нас в армии уже огромное количество людей прошло за последние вот, два года. Так что здесь я ничего нового для них не открою. Но, возможно, для тех, кто будет э читать эту книгу, для него это будет... Ну, пожалуй, больше всего откликов было от журнала газет за рубежом, которые печатали фрагменты, ну, скажем, удручающего состояния нашей медицины. Меня даже там, в Америке, Канаде диаспора уже называют автором скипятильника. Вот, это Потому что один из тех фрагментов, которые вот я э, часто печатал там в газетах и журналах, это касается того, как я попал в госпиталь. Это было еще в учебной части, и э, там действительно ситуация такая была. Вот я сейчас, наверное, лучше зачитаю. Иностранцам воспринимать то, что происходит в наших госпиталях, действительно очень сложно. Они считают, что с советских времен ничего не поменялось. Вот, то есть речь идет о тех волнах эмиграции, которые еще в советские времена уехали. И сейчас им интересно, что же у нас тут происходит. Вот. Ну и, собственно, вот этот фрагмент. Э -э -э. В учебке очень сложно остаться здоровым, потому что там постоянно 200 человек находятся в непосредственном контакте. И если кто-то заболевает, то этот грипп, штамм гриппа усиливается. Вот. Ты до госпиталя добираешься уже совсем в плохом состоянии, вот как со мной произошло. Значит, вот в начале марта я попал в госпиталь. И меня вот осматривает медсестра. Не, вернее врач. Врач посмотрела, послушала, померила мои 39,2. Спросила, как я до такого состояния довел горло. Похоже, это чисто спортивный интерес. Я ей рассказал, что горло застудил ночью с 23 на 24. Это я попал в такую, скажем, палату, в которой попросту не было куска окна был минус 20, а нас поместили с одним человеком, там, за которого поручился, э, вот в такую комнату. Остаться здоровым после такого было сложно. Потом попринимал у антибиотик пару дней. Вот, и вроде как прошло, поэтому остальные таблетки я дал начальнику. Потом мы стали заниматься спортом, и я снова заболел. после этого она, когда уже исписала все многостраничное дело, вот, она выдала список лекарств. Понятное дело, что их нужно самому покупать, а их в больнице попросту нет. Ну и с такой явной угрозы не купите, будем лечить, чем есть. Вот, я сразу представил себе ватный тампон с зеленкой, который сначала мажут кому-то там геморрой, а потом не горло. Мимо двери кабинета прошла очень внушительных размеров медсестра, гремя ящиком с баночками. И мне уже видится, как она выседает на моей пояснице со зловещим хохотом, ставя банки. Вот. Но справедливости ради, сама врач очень приятная, интеллигентная, и отсутствие лекарств ее явно тяготило. В одном конце коридора, как она сказала, стоит лечебное средство номер один. Это ведро чая. Греть его надо на батарею, потому что в коридоре холодно. На батарея включается 21.30. В другом конце коридора лечебное средство номер 2. Трехлитровая банка соли и соды. Греть, соответственно, на батарею. Вот, одеваюсь, выхожу из кабинета врача, дежурная медсестра, которая сидит напротив входа и посредине коридора, командует, раздевайтесь. Я снимаю верхнюю одежду, берцы, она очень ряд раздевайтесь раздевайтесь ну, тут несколько неприличные дальше моменты вот. наконец-то меня все-таки поселяют в палату вот. с первым делом осматриваю кровать посмотрю где помыть руки вижу раковину один из саполатников говорит, а там труб нет. Я смотрю, что сверху все выглядит вполне нормально. Поэтому саполатник говорит, вниз посмотри. Реально под раковиной нет никаких колен, только дырка в полу. Причем по загадочной задумке дырка раковина сдвинутого блока дырки в полу на 20-30 сантиметров. Это чтобы никто никогда уже не смог ее починить, похоже. Иду наконец искать столовую. Там уже женщина поставила поднос с едой. Но я вижу раковину и сразу проверяю, есть ли там труба. Еда тут с опаской показывает на стол женщина и придерживает полы чтобы я не нароком и туда не нырнул. А руки помыть можно? Спрашиваю. Да, только тут показывает кран, а не там показывает трубу внизу мою руки. Женщина немного придет в себя и говорит, если суп будет холодный, скажите. Я уже сажусь и говорю, так вы мне только розетку покажите, я его кипятильником подойду. Она хватает тарелку супа и отводит от меня подальше, говорит, суп кипятильником. Я достаю из кармана кипятильник и показываю, говорю, у меня жангина. А она еще раз повторяет, суп кипятильником, такой уже с очень нехорошей интонацией. Думаю, после третьего супа кипятильником надо прыгать в сторону, потому что она сейчас мне эту тарелку на голову вывернет. Вот. Руку с кипятильником, на всякий случай, держу вверх, вот. потому что навряд ли буду прыгать в сторону, очень плохо себя чувствую. Тут женщина почему-то уходит с моим супом, а я пытаюсь есть хлеб. Вот. Но он очень сильно горло царапает. Приборов не осталось. Ложку женщина унесла вместе с супом, вилки нет. Поэтому накладываю кипятильником потихоньку гречневую кашу на хлеб и слизываю. Тут как раз заходит женщина с моим супом. И что она видит из-за моего плеча? Что я роюсь кипятильником гречневой каши. Мужчина, положите кипятильник, кричит она. Я пытаюсь так хрипеть на набитым ртом, откладываю кипятильник, и тут она спрашивает, он у вас хоть не подключен? Я мотаю головой, вот это что, герой комиксов, что ли? Если хотите подогреть кашу, так и скажите, у меня микроволновка есть. Вот завидую выдержке этой женщины. Видя столько неадекватных действий сразу, я бы, наверное, продолжал разговор табуреткой по голове. Но Она ничего только ходит плечами, пожимает. С вот. ну, таких курьезных случаев было много. Вот здесь в книге фотографии, можно сказать, нет. Вот. И режим секретности, вот, который я старался соблюдать, он тут очень хорошо соблюден. Нет ни одного воинского звания, нет имен, нет населенных пунктов. Если идентифицировать этих людей, про которых я пишу, могут, собственно, те, кто вместе со мной служил. Они ждали моих историй каждый день. Там некоторые подходили, спрашивали, «Дима, что ж ты так до сих пор не выкладываешь? Мы уже спать хотим». Вот, то есть, почему так происходило? Очень... Ну, сложная служба. Мы стояли 6 часов ночи на блокпостах, 3 часа днем, копали там эти блиндажи, зарывались в землю, жили в не очень хороших условиях, в принципе. Обстрелы постоянно, эти артиллерийские, настроение у всех падало очень ну, быстро. Вот, но были и моменты чисто полезные. То есть у меня становилось больше читателей. Если... Вот, нам надо было обустраиваться в блиндажах на новом месте, то я просил читателей в Фейсбуке о том, чтобы они нам какие-то деньги перечислили на то, чтобы хоть как-то обустроиться. То есть сначала у нас из зарплаты раз собрали по 600 гривен, у всех второй раз по 600 гривен, потом уже люди сказали, нет, на третий раз мы уже всем тут сейчас голову попробиваем. Давайте или Министерство обороны пускай помогает, но ну, сколько же можно. Вот, поэтому я тоже решил как бы поучаствовать, и нам добрые читатели присылали посылки там с разными запчастями для машин, которые мы чинили, и другие полезные вещи, и деньги в том числе. Поэтому огромное спасибо всем тем, кто нам тогда помогал. Сейчас вот эту зиму перезимовали ребята вот именно в тех блиндажах, которые были построены летом и если бы этого не было сделано летом, то там попросту бы все могли бы замерзнуть. Вот. Так что я надеюсь, что эта книга дойдет до всех читателей. Вот. Это такой рассказ о Барме, который, мне кажется, на данный момент еще никто не писал. То есть он позитивный, он веселый, он рассказывает в режиме онлайн о всем том, что происходило вот с нашим подразделением